Всем привет, ребята! С вами я, Супер Котик. Штурм. И, конечно, сержант Какашка. Но это же я, Абдурахим. Просто поменял имя. Ну да, как дела? А у меня ник, конечно же, по имени... Штурмовик. Да. А мы продолжаем. А мы сегодня будем показывать, как мы будем строить улучшать наш домик. Подождите. Ну что, ребята, все, погнали. Давайте мы сначала тут все покажем. Вот, посмотрите, вот здесь мы сделали гараж. Подожди, сначала начнем с моей лаборатории. Вот у Даира страшная Лаборатория, это моя лаборатория. Я тут творю ужасы. Это моя койка. Блин, страшно, только не делай ко мне. Ну ладно, не будем тебе делать. Это наш огород, смотрите, какой богатый. Да, мы... А вот здесь вот этот костер мы сжигаем тех, кто не уважает хлеб. Да, это Ну хорошо. или кто плохой у нас. И это наш дом. И вот гараж, вот эта машина. Вот Две это машины. это каким машиной будет? Это у нас, это машина для зомби-апокалипсиса, а это наша. Джип. Обычная, да. Джип. Только не похоже на джип, конечно. Ну да, нормальная машина. Ну это Камри. Да, ну да, ладно, пошлите. Сегодня мы будем улучшать наш дом. Да. Сделать американские горки, вышку. Вот тут. Давайте начнем. Сначала надо сделать проход наверх. Сейчас я... Вот так. Где сделаем? Давай. Давай лестницу сделаем. Обычную. Ну я как раз хотел... Вот все, я продырявил. Сейчас мы будем теперь делать этот... Я сейчас беру этот барьер и будем сделать американские крутые горки. Прямо в реку будем падать. Да. Вот тут. Блин. Вот тут будем делать где-то, да? Вот, напишем гайд и... Напишите еще в комментарии, как нам улучшить наш дом. Да. Ну ладно, пока что у нас пауза, подождите. Мы просто забыли выключить паузу. Ну ладно, продолжим. Сейчас надо утром. Давай. Неудобно ночью. Абдурахим, оказывается, уже начал. Ну ладно. Ух ты, какая крутая горка. Вот сюда мы положим сундук с вагонетками. А это я построил, да? Да. Ой. Немножко отрыжки не помешало бы. Вот так. Отойди. Ух ты. Ничего, Даир, сейчас поднимаешься снова. И вот так. Ух ты. Ну ладно, что-то я падаю, ну ладно. Опа, все, убираемся. Во-первых, вот так. Во-первых, почему она выходит вот сюда наверх? Это что ли будет типа горка? И мы будем скатываться потом вниз, да? Угу. Это ломаем и вот так сделаем. А зачем? Просто сейчас... ограждение, чтобы мы не падали, да? Нет, вот так будем сделать. Поставить эти... Факела, что ли? Да, чтобы они... Иначе быстрее уехали, да? Да. А то не заедем на этот дурацкий склон. Да. Дальше я доделаю. Вот так сделаешь. Подожди, я тоже поставлю рельсы. Ты будешь ставить блоки, а я рельсы. Подожди-ка, для этого нам нужны... Здесь поставишь обычную рельс и сильную рельсу. И кнопочную возьму. Кнопочную? Почему? Почему, Даир? Кнопочную, так она активирует вот эти. Вот эти, да? Рельсы. Быстрые. Ладно. Тогда вот так сделаем. Сломаю все, чтобы ты активировал. Ничего страшного, ты же сделаешь. Это, блин. Ой, у меня зарядка. Зарядка, ну давай иди. Ну, ничего страшного зато. А тут? Вот так. Зарядка мало, быстро давай. Нет, 15. Вот, мы вот так строили. Да, а теперь мы будем строить... Почему? Так.
Почему ты вот так сделал? Вот так сделали. Вот так сделаешь и все. Так. И теперь барьер. А нет? Ну ладно. А чё все? Это все? Это весь аттракцион? Давай будем сделать много. А чё вниз надо хотя бы скатываться? Давай вот прям до... Давай до сюда. Давай. Смотри, вот до сюда. Где я стою, вот там. Смотри. Вон там, где я стою. Вот видишь меня? Вот до туда. Не, вон там. Вот там, до туда. Давай. И потом там будет остановка. Еще парочку горок наделаем, и все будет шедевр. Да. Все будет чики-пуки. Барьер дурацкий. Ну ладно. Ты отойди. Вот сейчас я тебе телепортирую барьер, чтобы ты видел барьеров, иначе ты разваляешься и разбьешься. Да? Угу. Так, штурмовик. Барьер. На, держи барьер. Ты получил? Получил. Хорош. Это же я своими читами, да? Понятно где. Вот здесь твой гараж мне понравился сильно. Но это же я сделал, да? А как поворачивать вот этим? Вот здесь тоже сделай поворачивать, как будут. Вот это будет поворачивать. Вот А не надо, Даир? Поворачивать же надо. Вот это как будет поворачивать, смотри. Вот это, вот смотри. Где? Это как будет поворачивать, вот это, вторая. Не, это что? Вот так же надо. Как? Ну ты вот здесь вот так сделаешь и вот так сделаешь. Ой. Все понятно, я понял, все. А я здесь специально вот так строю. Сломай. Да блин. Давай сломай. Сейчас. У нас какие-то баги происходят. Даир, не ломай, Даир, я сам не строй и не ломай. Я строить буду. Даир, иначе... Буду. Да. Как ты достал? Эти баги мне мешают. Вот ненормально. Так, барьеры. А ты видишь барьеров? Да, вижу. Но когда уберешь... там надо прям до вот этих трав. Видишь, вот этой травы надо до них. Но это будет долго. Это будет долго. Давай... Поэтому запасайтесь печеньками, чипсами и чайком. Потому что это видео будет долгое, так как мы будем строить аттракционы. Так мы еще их будем проверять. Да. Да блинский. Что случилось? Соединяется рельсы.
Тупая рельса. Теперь вот так. Блин, уже не терпится испытать. Да блин, я устал эти рельсы дурацкие ставить. Нифига тут поворотики. Вот почти до сюда. Давай. Теперь Вот, падать надо, да? вот сюда. Давай сюда, сюда. Нет, во-первых, мы падаем и поворачиваемся. Да, падаем, потом едем и до сюда доезжаем. Падаем в эту дырку. Вот здесь в дырке у нас будет... Вот тут у нас в дырке будет написана табличка. Абдрахим, вот тут у нас будет табличка, где я стою, и там будет написано конец, смотри. Угу. Вот здесь, где я стою, там будет написано конец. На Хорош, табличке. молодец. Ну и все. Ну и, пожалуйста, пожалуй... Чего? Там откуда-то мои вещи. А, это же Эндер сундук. Поэтому телепортируются вещи, которые я поставил. Там мои алмазы. Там. О, круто, да? Это какой-то крутой, да? Вот, да, падаем вот здесь. Все, падаем. И теперь вот здесь мы построим рельсы. Поворотик. Все. Я думаю, все, может, уже. Теперь падаем. Ой. Отойди. Да блин. Но у меня не ставится. А, вот здесь мы падаем. Даир, не мешай. Не мешай. Я вообще-то строю. Это я строю, а ты рельсы. Ну ты жадина, блин. Ну ладно, давай. Так, доберемся где-то. Вот так, вот так. Ой! Что за, блин? Баги в Майнкрафте очень много их. Нормально тут, да? Ну ё-моё, ты еще тут. Все, я доделал. Нифига тут путь далекий. Надо запасаться тут вкусняшками, да? Я его испытаю, когда доделаем рельсы, да? Ну нифига ты тут сделал. Ой, блин. Внизу эндермены. Даже поворот надо, блин.
Вау, круто ты сделал. Как-то. Ну да, я крутой, потому что. И там еще рельсы надо доделать, и все, в принципе. И Дело готово. Да. Блин, это свинка мешает. Я тут разгончик сделал. Эй, да блин. Даир, можно помогать? Нет, да нет, да нет, Кнопки поставь там. Даир, не так, просто вот так сделаешь и поворот, а потом кнопки. Кнопки, то есть все активируют сразу, да? Нет, не только после этот 12, после 12 блоков может они закончиться и надо строить. Факелы. Не только факелы, еще кнопочные. Нормально же? Я строил кнопочки. Теперь вот здесь и вот здесь кнопка. Вот так. Ой. Ну, Вот здесь в кнопку. Ой. Вот здесь поставь этот, который я ломал. Какое? Вот здесь, наверху. Или я сам, ну ладно. А я пока что подготавливаю комнату. Все. Угу. А табличку с надписью конец. 2 таблички с надписью конец. Угу. 2 таблички с надписью конец. Ну все, доделали. Офигеть тут. Ой, я как сильно устал, да? Да, все, написал 2 таблички конец. Одну пишешь конец. Конец. И другой конец. Да. Или продолжение следует, напиши. Продолжение следует. Следует. Ну ладно, ребята, кажется, пора испытать их. Ну вот здесь давай сделаем один разок. Мы же забыли вот здесь сделать. Да, я пока что вагонетки. Вот здесь. Я сделаю сундук, и там будет вагонетки. Угу. 3 стака. Давай быстрее, я тебе кинул тележку. Ага. Подожди-ка.
А теперь... Подожди, не тестируй. Я доделаю вот тут. Я тебе кину там тележку из сундука. Не тестируй вместе. Нет, я просто вот так. Все, вот, готово, бери. Вот так. Сейчас, подожди. Сейчас будет круто, да? Да. Ой, блин, подожди-ка. У меня... Эй, да блин, у меня, почему? О. А, теперь понял. Нифига себе! О! Ничего себе! Нифига! Вот сейчас будет быстрее. А, блин! О, конец. Конец. Привет, конец. И продолжение следует. Это крутое, да? Ой, не тот. Итак. Ой. Ты что? Ты что наделал? Я продолжение убью. Смешно, но только не смешно, потому что ты ломал это. Самую крутую горку. Ты Илон Маск. Ты Илон Маск. Да блин! Ой, я случайно... Да ты пердишь вообще. Раздербанил. Да и все, я с тобой не Ну буду. ладно, все, давайте, когда еще что-нибудь прокачаем и закончим ролик. Фух. Ну давай, когда еще сделаем бассейн. Ну давай. Ну и потом заканчиваем уже видео. Сейчас я построю бассейн. Давай со мной, иди сюда, алмазную. Алмазный бассейн, отличная идея. Где? Вот здесь. Побольше сделаем. А чё внизу? Давай на крыше. Давай, сейчас я вот так сделаю и все. И потом тебе начинаю помогать. Помогать. Иди сюда, вот, с алмазными. Отойди. Ну давай ставь. Вот все. Он нормально. Похоже на волосы Роналду, да? Давай быстрее уже. Давай. Давай А теперь давай волосы побольше Неймар. сделаем. Побольше. И Да. вот тут добавим, где вода. Ладно, сейчас... И потом батут давай. Шучу. Ну давай, ставь сюда алмазный блок. Ой, сейчас вот так. Ой. Алмазный блок. А у меня нету уже. Сейчас. Да ты не пукай, вонючка. Вонючка ты. Ладно, давай побольше сделаем. Вот. Побольше, я сказал. А. Барьер дурацкий, блин. Давай еще. Вот Отойди. Да, прям до края. И потом поворотик. Вот. Все. Теперь можно делать. Да блин, дурацкий барьер. Сейчас, подожди. А потом это место будет для малышей. А потом теперь вот здесь будет побольше. Давай. Угу. Ой ты, блин. Поставь там блок. Вот там поставь блок, там протекает. Ой.
Раз, два, три. Ой, там вода текет. Прям на выход. Давай еще глубже, думаю. Для нас такое устраивать. Блин, барьер мешает. Ну ладно, не будем еще глубже. Думаю, пора уже заканчивать. Ну что, ребята, с вами был я, Суперкотик и Абдурахим. Ну а мы заканчиваем эту серию. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ну а с вами был я, И Суперкотик. Абдурахим. И всем пока. Пока!